Всем привет! Вы на канале Майя, и сегодня вот это распакуем. Опа, Вика. Сними Вику, мам. Потом. Вика, это кто, хоть расскажи? Это косточка наша. Ой. Давай На распаковывай. кровать пошла. Холодильник. Ой. Ветка, маска. Ну, поверни нам, покажи. Что там? Ого. Здесь как-то такие. Ой, тут что накрывается. Что ты туда складывать будешь? Всякие штучки. Ой. Будем. Наверное, не открывается. Ну да, что в холодильнике-то хранят? Хранят. Там мороженое стоит. Только мороженое в холодильнике? Нет. Мороженое вообще в морозилке. А в холодильнике продукты, да? А? Я не Это могу. для лол, для твоих будут там продукты лежать, да? Это у меня будет Что? там. Полочки, смотри, даже есть. И ящик, морозилка. Так. Вот здесь, кстати, это с клубничкой. Холодильник. А это сейчас еще он светится. Что это? Снеговик? Снеговик. Там, где батарейки, убери вот эту защитную. Ух ты. Понажимай на кнопочку. Режимы не меняются, да? Только так. Ну-ка, поставь его. Вот какой снеговичок. Скоро Новый год. Май будет такой светильничек стоять, да? Мне отваливается. Нравится? Да. Классно. Ну все, потом покажешь, как в холодильник продукты складываешь, да? Я хочу еще показать. Опа. Открываются шкафчики, ящичек выдвигается. Да, а я хочу. А я что-то не могу. Ну, он тяжело выдвигается. Вот. Видишь? Мгм. Получилось. Вот тут, кстати, белый. О. Это смотрите. Ой. Там сосиски. Сосиски? Угу. Что у тебя еще из продуктов есть? Зеленая тыква. Зеленая тыква. А вот, кстати.
Вот сколько продуктов, да? Не закрывается ящик аж. Нет, просто он сам открывается. Ну-ка, покажи мне, что там у тебя. Вот это да! Целый холодильник. Даже кусок пирога, да? Да, там еще есть. Мгм. Я не могу. И здесь. Мгм. А вам понравился холодильник? Если понравился, поставьте лайк. Подписывайтесь на канал. И всем пока!